Здравствуйте, уважаемые гости нашего отеля. Сейчас будет представлена инструкция по растопке камина. Набираем дровишек, открываем камин, производим закладку дров. Задвижку нужно перевести в открытое положение, то есть вертикально в трубе. Вот так закрытое положение, вот так открытое. Поджигаем горелку. Открываем поддувало на максимум, чтобы тяга была максимальная. Если задвижку не открыть, то дым будет идти в помещение. Дров закладываем немного, потому что основным топливом у нас являются такие вот брикеты. Экологически чистые, из прессованной семечки. Вернее, отходы от семечки. Начинаем закладывать брикеты. Много ложить не нужно. И укладывать нужно таким образом, чтобы при открытии дверцы, при следующей закладке, не происходило выкатывание, то есть брикета за пределы камина. Минут 10-15 на максимальной тяге нужно дать разгореться. Затем закрываем камин, поддуваем на самый минимум, буквально там пару миллиметров, и задвижку переводим в положение закрыто. Она не перекрывает полностью трубу, не переживайте, вы не задохнетесь. Обеспечивает минимальную тягу, тем самым происходит максимальная теплоотдача. Если она будет полностью открыта и поддувало будет полностью открыто, просто будут дрова выгорать. Запрещается наложить на камин пожароопасные предметы, зажигалки, спички, газовый баллон для растопки. Держать вдали от камина, то есть не нужно его ставить так, не нужно ложить на камин ни в коем случае, он может взорваться. Соответственно, зажигалки тоже взрываются, спички очень хорошо вспыхивают. Все купола оборудованы датчиками дыма. При задымлении сработает сигнализация. Даже если вы будете спать, вы это услышите. Она будет работать громко и очень противно. При повторной закладке дров нужно открыть задвижку. И потом только открываете дверь. Иначе дым будет поступать в помещение. В каждом куполе имеется огнетушитель. Он находится слева от входной двери. При возникновении возгорания берем огнетушитель, выдираем чеку, производим тушение. Сейчас сработала пожарная сигнализация.